Это же Тёма, бро, я знаю, тот признает, что я больной Но все-таки мне суждено читать Как ни крути, качай, так не тупи, хип-хап Поплати, шучу, а что вы не знали Я как личко Виталик в ударе и в этом зале Виталик, Тема читает, качает И пусть что бурит, то бурит, но я же парень немалый Приму решение, Судьи даже при очень печальной Далее передаю привет Славе Фроловой Думаю, ей понравится, ведь это что-то новое Она красиво улыбнется и скажет мне Да почему бы и нет, Тема было кайфово Но все же я читаю рэп, а не пою И это все не по душе, Игорю Кондратику я понимаю но надеюсь, что не скажет мне пока. Я же учусь в универе имени Кондратюка. Я не танцор, но чтобы понравилось Владу я мне придется слегка пританцовывать хотя бы ногами. Я пришел нашел Украина, мои таланты, чтобы показать, что есть люди, которые читают круче дяди Потапа. Я не Слим Шерри, какой я Слим Шерри. Я просто-напросто нашел мир и скачал и по Винете. За встречаю реальных ребят. Please stand, up. Please stand up, Дикция у него потрясающая. Да, да, надо с такой я скоростью. Я Слим какой я Слим шери? Я просто-напросто нашел минус и скачал его в инете. Зал встречай реальных ребят Please stand up, please stand up Славик. Я в своей жизни все заболел, но только не было бы попсы. Нет, вот чисто по прикольно. Щекаляется. это не принципиально. Они же виакро. пусть поднимают, но только рэп поднимает. У рыбака вместо скрипки будет целая группа ВВ. Зверева предлагаю вывести нафиг в лес вообще. К своим, потому что когда поет, лучше повеситься, брат. И мне кажется, все легенды по всей своих гробах танцуют кабак. Поищи трусы, поищи лифчики, поищи это неприличие. Пусть соберутся на собрании, где необходимо застрелиться им. Ладно, шучу, пусть поют свои ерунду и дальше. И я боюсь после таких куплетов, по мне мотилевская плачет. Но я продолжаю, хотя не отрицаю, что заслужил руки вверх. Это? И может я сама сердито скажешь ты мне Но я покажу тебе респект, улыбнусь и зачитаю прикольный припев Эй, люди, хватит одно и тоже же вам петь Петь, давайте лучше зачитаем вместе рэп, рэп. Хватит галосить про большое количество пев Давайте просто зачитаем рэп-рэп И я устал с банальных сюжетов, сил нет Другое дело позитивный рэп-рэп Давайте просто зачитаем рэп, рэп И я устал по нами с сюжетом сил Нет, другое дело, позитивный рэп, рэп Рэпом обходы, критики, димы, пиланы и поп Давайте в нашей музыке хоть что-нибудь изменим И от них я не краснею, да, иду к своей цели Не знаешь, я в себя верю, посмотри Я один, не со мной, а уличные Я они, они во мне, и мы сейчас не сутулимся И в груди бьется сердце, если звучит эта музыка Пусть сейчас я на сцене, но завтра буду на улице У меня есть талант, читаю как Эмером Или доля таланта, а может доля везения Может вовсе случайно, читая рэпом на сцене Во время, когда модно читать рэп и стыдно еселенно. Это просто деградировать медленно Устал слушать юбки в своём пластмассовом телеке Или рэпера, который в кинославке за рэперами Задаю вам вопрос, потап, может хватит?